Здравствуйте, с вами вновь народный коллектив художников и мастеров Ейские истоки. И сегодня мы работаем с глиной. Мы сделаем колокольчик и птичку. Глина — это природный материал. Вот у меня красная глина, она должна быть эластичная, ее хорошо размять нужно сначала. И первое, что мы делаем шарик, потому что в глине практически все идет от шарика. Ну, примерно такой шарик. Немножко мы его расплющиваем. Берем ткань, ненужную ткань, кладем на ткани на досточку, еще раз закрываем тканью, берем скалку и раскатываем. Здесь можно встать, чтобы хорошо раскатать. Почему ткань? Чтобы глина не прилипала к скалке. И раскатываем лепешку примерно размер, какой нам нужен. Не сильно тонкая, не сильно толстая. Пробуем. И смотрим. Я взяла шаблончик вот такой, но немножечко еще нужно прокатать. Такая лепешка получилась. Я ее перекладываю на досточку и прикладываю шаблон и обрисовываю круг. Конечно же, нам для работы нужна вода. Я взяла нож, макнула в воду и обрезаю лишнюю глину. Нам нужен вот такой круг. Вот таким образом мы сделали круг. Следующий момент. Этот круг нужно разрезать пополам. Из одного круга у нас получится 2 колокольчика. Разрезали пополам. Взяли вот такую половинку и делаем колокольчик. Чтобы сделать колокольчик, нам нужно соединить вот в этом месте, чтобы получился конус. Клеем в данном случае является вода, поэтому, соединяя стороны, мы, естественно, водичкой все это замазываем. Она и как клей, она и прогрунтовывает. И хорошо все промазываем водой, равняем все бугорки. Смотрим, чтобы стыки были. Если нам нужно что-то поправить, можно работать стыками. И заглаживаем уголки. Глина — природный материал, поэтому она, конечно же, мажется, но этого бояться не нужно. Глина хорошо отмывается от рук. Вот смотрите, вот здесь у меня трещины образовались. Эти трещины мы замазываем с помощью воды. Вода способствует тому, чтобы глина таяла, и мелкие кусочки, мелкие частички глины как раз и закрывают наши трещинки. Вот такой конус
получился. Сразу же мы можем сделать дырочку, потому что это у нас колокольчик будет. Вот такая дырочка. И оставляем сушить наш колокольчик. Он должен высохнуть. Конечно же, если это колокольчик, то должен быть шарик, который будет служить для того, чтобы был звук. Сделали шарик. И также у меня треснул он, поэтому еще разочек. Прокручиваю. Делаем отверстие. И также оставляем сушиться. Ну, и у нас наверху колокольчика будет птичка, маленькая птичка. Как мы делаем птичку? Шарик, картошечку такую. И начинаем вытягивать хвостик и головку. Глина материал пластичный очень. И с помощью воды мы вытягиваем головку. Вот, головка немножко. И хвостик у моей птички будет вверх. Также с помощью воды. Вот такой вот. Здесь пытаемся поравнять, чтобы птичка была, бочки были одинаковые, наше пузико. Птичку, конечно, можно украсить, можно ей сделать хохолок, можно сделать другой хвост, например, более плоский. Но у меня вот такая птичка. Делаем глазки нашей птички. Такая птичка получилась. И, конечно же, птичка, если будет вот здесь, вот у нас сверху, то у нее тоже должна быть дырочка. Поэтому посередине сразу же делаем дырочку. Потому что когда она высохнет, уже невозможно будет сделать. Прокручивая. Еще раз. Вот. Вот у нас есть колокольчик. У нас есть шарик для того, чтобы колокольчик у нас был звонкий. И у нас есть птичка, которая будет наверху. Мы оставляем все сушиться, пару дней будет сушиться, а потом можно использовать краски гуашевые или акварельные, чтобы сделать наши изделия цветными. И уже в сухом виде мы собираем на ниточку.